пулемета! Все же лучше, чем дрейд с торпедой. Какого черта? Похоже, чисто. Левое дело, не уйдешь. Срань Господня! Вот хрень! У тебя нет шанса! Иду вперед, прикройте! Давай тревогу! Я подниму тревогу! Маленьким нельзя давать оружие! Я тебя снова найду! Это будет приятно! Поверить не могу, я его упустил! Пока что ничего нет.
ублюдок! Опасность! Собаки! Где сюда и сдохну! Беслав, пацан! Ему негде прятаться! Вижу врага!
оглядеться. Как больно! О, срань Господня! А, ты заплатишь! А!